Вот такая у нас речка. А там чувачок танцует. Всем привет, ребята! Мы на канале МТ-1012. Недавно мы ездили на базу и там отдыхали. Мы там строили базу против воды. И мы еще там собирали нашу первую надувную лодочку, которая называется Бар БТ-310. Мы сейчас вам покажем, как мы лодочку распаковывали, собирали, надували и как мы тестировали мотор. Вот мне больше всего понравилось там, где мы тестировали мотор, потому что там такая скорость, прямо вау. Это бортики, да? Это сиденье и днище. Угу. Понятно. Мы не потонем? Что? Мы не потонем? Я для этого купил вам Жилет. жилет. И тебе. Вот это наша лодочка. Самая первая. Мы первый раз ее сейчас будем собирать. Вот так мы ее разложили с бортиками. Сейчас будем собирать днище и кресло будем. Ведутся ставить. строительные работы. Ведутся строительные работы. Объект под охраной. Повторяю, ведутся строительные работы. Вот наше первое днище. Досочка раз, потом досочку два. Очищаю я. Вот как бы озеро, на котором мы будем плавать. Сейчас мы будем надувать нашу лодку, но не получается. Или кому-то надо держать эту штуку. Или она сейчас зафиксировалась? А там чувачок танцует. Тема, ты чего? Ой, бандит это бандит. Отступаем. Вот тут у нас такая полосочка черная. И дальше, как у Шевроле Камаро. Смотри, тут есть такая пимпочка. Когда она нажата туда, вовнутрь, то это оно сдувается. Нажимаешь, оно так вот высовывается наружу. Это ее так надувать. Понятно. То есть я так вот ее отпустил сюда наверх, закрутил, я так надуваю. Когда я потом в конце захочу лодку спустить, я нажал, все, она начала спускаться. Понятно. Сейчас Тимоша попробует свою попытку накачать Не видно, что лодку. как он качает. А, я нашел, смотри. Видишь? Вот тут, вот сюда нажимаешь. И вот, смотри. Видишь, вот тут вот дырку. Сюда нажимаешь и вот.
Ну и что-то должно произойти, наверное. Оно должно хоть как-то туда проникнуть. Нет, еще. Все сюда Не вверх. полностью? О, все. Сделано. А ты уже все, да? Ну вот. Вот тут как какой-то зверек стоит. И вот наша вся лодочка. Полностью вся лодка. Вот мы весло уцепили. Первое пока. Уже присоединились. Леди и джентльмены, представляю вашему вниманию лакобат. Ну вот, наша лодочка. Ее среди раз. Но только как сюда крест, ну, сиденье поместить. Оно же тут не будет ничего стоять. Это же невозможно. О, все соединилось. Можно вот куда-то вот это вот сюда переместить, а вот это вот ближе сюда. И получится 2 сидушки, лодка, и все идеально. У нас оранжевые 2 жилета и такой. Колибри. Вот оранжевенькие жилеты называются. Такие вот. Первый спуск на воду. Вот мы спускаем нашу лодочку на воду. Ай. Мы плывем сквозь воду. Лодочка чуть-чуть туда поворачивает и чуть-чуть туда. И вот так мы прямо плывем. Вот. Такая у нас речка. Рыбаки рыбу ловят. Сейчас мы на весла гребем, будем тестировать мотор, как он будет плыть. Вот такой вот мы установили моторчик на лодку. Сейчас мы его включим и будем плавать. Вот мы завели моторчик. Поплыли! Круто! Мы плывем со скоростью света.
воде. Да быстрее!